Всем привет, группа. Задолбал меня скрип. И небольшой полезный совет. Взял карпет на самоклеющей основе и отклеил вот этот пенопласт. Скрип ушел. А скрипело очень сильно. Этот пенопласт о пластик трется и безумно скрипит. Оказывается, вот всего-то лишь в чем была собака зарыта. Короче, вот так сейчас поставлю. Ну вот и все. Как тут и было. Ну, заодно, естественно, проклеил весь багажник виброй и толстым этим спленом. Короче, разбираюсь тут. Так, еще заодно, кто знает, значит, вот здесь крепится на болт, а та дальняя часть вот на такие вот пластмассовые эти херовинки, короче. На них оно болтается, оно не держится. Я что сделал? Я туда в кузов заклепал вот эти заклепки резьбовые, внутри резьба, старые дырки. И просто на болт прикручиваю сейчас заднюю часть, и оно вот уже не шатается. Ну, практически. Тут там есть какой-то ход небольшой. На двух болтах оно хорошо притягивается. Во, наглядное пособие. Серединка сюда вставляется. Даже ошалеть можно. Надо еще бока вот здесь проклеить. Ужас. Заклеил боковушки также. Другое дело. Сейчас притяну там сзади на болты тоже. И думаю, будет гуд. Небо и земля. Так, еще вопросик. Вот в этой нише что должно быть по задумке производителя? Что-то она у меня пустая, я не знаю, что там было. Вот эти вот тоже куда они идут? И вот в этих местах что должно быть? Просто интересно. Что это такое? Тут отвертка, наверное, какая-то. А вот это что такое? Я не знаю. Кто подскажет?